З нами на зв'язку Роман Світан, військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, військовий льотчик конструктор. Пане Романе, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру. всім здоров'я. Ну дійсно, подія унікальна. Говоримо про неї а, вже неодноразово і будемо говорити, напевно, що а, дуже довго, але все ж таки хочеться почути вашу думку. А чи можна сказати, що ось це збиття Ту-22 М3 це тільки початок? Ну і вже незабаром може повторитися історія як з тими ж А ми А будемо сподіватися, що і буде історія як Су а, сушками, які а, падали просто масово були збиті. Россияне сейчас отрисуют новые рубежи перехвата, то есть понимая, что у нас есть уже такой системный механизм уничтожения бортов на дальностях 300 километров, они сейчас перераспределят направление и до дальности 300 просто не будут подходить. Я не думаю, что что-то массовое еще, допустим, будет. Надо будет ловить, так сказать. То есть это целый процесс действительно с задействованием того, той же, главного, того же главного управления разведки, ЮСА в этом смысле прав, то есть без них однозначно не обойтись. Это, это так называемая, в режиме так называемой ракетной засады. Есть такой механизм работы системы противовоздушной обороны. Работа либо работа на вскидку, либо ракетные засады. Это когда зенитно-ракетные комплексы в выключенном состоянии, допустим, ждут, когда на определенной дальности по Азиму там появятся российские самолеты в пределах досягаемости, и потом только включаясь, начинают работать. Для этого обязательно нужна разведка, которая подсвечивает некоторые моменты, помимо радиолокаторов, которые могут отогнать россиян. Потому здесь целый комплекс задач, потому я бы не сказал, что это будет массово. То есть, ну, хотя бы раз в месяц, я думаю, будем ловить россиян, потому что они будут все-таки пытаться выполнять боевые задачи. Сейчас э, по дальность на дальность, получается, накладывается. У россиян, допустим, Ту-22, да, он действительно может там за 6 тысяч километров летать, но ракета Х-22, налетит летит 300 километров. А вот ракета противоракета, которая сбила, допустим, тушку, ну, по, по той информации, которая дала ГУР, больше, чуть больше 300 километров. То есть как раз примерно дальность на дальность накладывается. Потому россияне либо перейдут на э, Х-32, могут э, вариант этот э, выполнить. То есть у них Х-32 а э, больше, чуть большей дальности а может идти, она новее. Но на базе Х-22... То есть она модер модернизована? Модернизованная, да, модернизированная Х-22, у нее там плюсом больше дальности, потому они могут использовать, то есть перестать использовать Х-22, а использовать начнут Х-32. Но мы два, два Х-22 мы перехватили, это значит у нас есть механизмы, как это делать. Если 22-ю перехватили, то и 32 можно перехватить, только имея эти механизмы, определенные зенитно-ракетные комплексы. Здесь, надо понимать, противник тоже учится, учится на своих ошибках, то есть и терять борт, ну ладно, еще потеря борта, она может одного не так болезненно для россиян, как потеря экипажа, экипаж однозначно вышел из строя, летчик, скорее всего, левый летчик погиб. Правий льотчик під большим вопросом, ну і два штурма на кори катакупірували, святки вже літати будуть. Тобто можна сказати, екіпаж э, вичерпнули. Екіпаж чотири чоловіка в этом, этом самоліті очень довго сльотуються. Пане Романе, епаж... от якраз якщо Паш... можна, я читала таку думку, що якраз саме пілоти ту 22 м 3 вони а, чомусь на вагу золота. В чому особливість? Там якась інша підготовка цього екіпажу. Так и есть. Сам по себе этот самолет очень, как сказать, тяжелый в управлении. То есть он в свое время у него был, ну я еще помню по тем старым временам с прошлого тысячелетия, людоед так называемый. То есть это самолет, который при, при построении там были не учтены некоторые моменты, связанные с аэродинамикой все-таки крыло с изменяемой геометрией, тяжелый самолет, 4 человека экипажа, очень сложное управление. Сначала вообще Ту-22, там покидание было вниз, то есть сбрасывался летчик с, креслом вниз, уходил, это вообще была смерть по практически на высотах ниже 500 метров невозможно было покинуть самолет. После того, как сделали Ту-22М3, там по другое кресло поставили, и катапультирование уже пошло вверх. Но все равно очень то есть опасный механизм катапультирования. Четыре человека экипажа друг за другом сидят в катапультных креслах, как в машине. То есть вот как в машине четыре человека, так и вот в этом, в этом самолете. Впереди два летчика, а сзади два штурмана. По Покидание принудительное, то есть катапультирование принудительное. Командир экипажа, левый летчик, принимает команду и уходят сначала, то есть катапультируются задние два штурмана, потом правый летчик катапультируется, потом после полного катапультирования экипажа уже прыгает командир экипажа, все это занимает где-то секунд пять, через полторы секунды друг за другом кресла уходят. Довольно-таки опасная система самого даже катапультируется, просто покидание. Вот скорее всего, летчик четвертый, по крайней мере информация, которая есть, четвертый летчик погиб, вернее, четвертый летчик погиб, а четвертым катапультируется командир экипажа, он последний Потому, скорее всего, летный состав потерян однозначно, а те, которые даже прыгнули после катапультирования, ну, с перегрузкой 18 единиц позвоночник не выдерживает, там грыжи шморля, Протрузии, протрузии тоже уже позвоночники не восстановишь после катапультирования воздушного. Еще как-то после наземного тренировочного раз в год, там 12 единиц перегрузка, как-то можно восстановиться. А здесь уже экипаж не восстановится однозначно. Очень долго готовится экипаж. Реально, если с нуля начинать, допустим, лет 8 идет подготовка экипажа, слетанность до определенных механизмов и сам по себе самолет и час полета на самолете очень дорогой. То есть он заправляется примерно авиационным керосином больше 50 тонн. То есть одна железнодорожная цистерна входит в этот самолет, чтобы он мог пролететь определенное время. А это где-то сам самолет тяжелый, где-то 100-120 тонн весит, то есть довольно-таки серьезная машина в этом смысле. Естественно, тренировочные, контрольные, вывозные, тренировочные полеты становятся очень дорогими, потому каждый, каждый летчик на вес золота, реально, иногда подготовка экипажа стоит дороже, чем стоимость самого самолета. А чем росіяни можуть спробувати замінити эти такие для того, щоб ними не разокувать? Або вони все ж таки будуть їх використовувати, але з менш такою агресивною тактикою. І так, як ви вже казали, зі збільшенням відстаней да вони однозначно будуть їх использовать. їх ніхто не спішит, то тобто, есть эти у них есть несколько десятків самолетів літаючих, екіпажі там часть є. Будут просто использовать, меньше, ближе подходить не будут, ближе там 350 километров к линии соприкосновения не будут подходить, будут сбрасывать ракеты раньше. Ракету Х-22 даже Х-22 будут пытаться как-то сбросить на, на риске, то есть уже рискуя, может быть как-то прикрывая эти самолеты. Но тем не менее они будут это, будет ими пользоваться, они все-таки расходный материал. Вот эти все старые советские самолеты для россиян это расходный материал, у них сейчас новые, новые позиции, те же Сушек, Су-30, Су-34, Су-35, это авиация истребительная и бомбардировочная армейская. И даже стратегии, то есть стратегические бомбардировщики, это Ту-160, они почему их сильно сейчас не используют, именно берегут, то есть моторесурс используют в основном старых советских самолетов Ту-95 и Ту-22 3 Ще таке питання, ці ж літаки, Ту-22 Н3, вони ж не, не тільки ракети Х-22 можуть скидати, чи дійсно вони можуть скидати ФАБ. Это бомбардировщик, он может брать довольно-таки большое количество бомб. Да, он, конечно, может сбрасывать в том числе и 500-килограммовые ФАБи, Ну, в принципе, любые бомбы. То есть... Он, он, он вообще-то ракетоносец, но изначально это тяжелый дальний бомбардировщик. Поэтому основная у него задача, это вообще-то бомбы. Он может взять три ракеты Х-22, только пустые. Иногда, он, если полные ракеты заполнены и полностью залитые только две может поднять. А при перегонке пустые ракеты иногда для того, чтобы их не возить на ЖД-платформах, там довольно-таки проблематично эту ракету вести, допустим, Перебрасувати, тогда э, вішують три ракети. От иногда на виде... на фото, на відео є, як іде у Х-23. стрімях, это пусті, це чисто для переброски. Э, а вот тяжого, то есть заполненные и готовые к пушку. А во може підняти ко дві ракети, ані тяжого. А чи здатна Росія зараз виготовляти поновити виробництво цих літаків? Або це, це тільки той ресурс, який буде відпрацьований і все. Нет, они уже не будут их... Это, это конечный ресурс Ту-22, Ту-95, и они уже производить их не будут. Модернизовать еще как-то могут, но производить точно не смогут. Этих уже механизмов нет. Ту-160 они пытаются сейчас производить, рассказывают, что производят, но ну, реальных подтверждений именно новых самолетов пока нет. И, власне, сами ракеты Х-22, сбитие этих ракет, а, как вы это прокомментуете? Но ну, э, ракету Х-22 можно было сбить старыми советскими зенитно-ракетными комплексами в одном только в одной только точке, если она выходила, допустим, на С-300, напрямую заходила на С-300 и перед э, делала горку. Э, при горке скорость ракеты падает. И в принципе С-300 могла ее перехватить, но собрать все это вместе, это можно было в свое время еще в Советском Союзе просто тренировались. Ракета Х-22 была снята с боевого дежурства, ее поставили в режим мишени. И вот тренировали расчеты С-300, тренировали на Х-22, но тогда вот эти все механизмы выполнялись, то есть прямой заход на С-300, горка перед С-300, и тогда ее можно было сбить этой, этой системы. Но так, такого подарка, ж, естественно, россияне нам не преподнесут, потому эти ракеты были сбиты, скорее всего, новыми системами, они однозначно могут по ним отработать Патриот и СМТ. И одна и другая, и один и другой зенитно-ракетный комплекс, особенно на заходе уже на на баллистической траектории, потому что ракета после горки она идет по баллисте, почему и Х-22 считают такої аеробалістичної ракети, типу як кінжал, ну, по формі польоту. Тому на нисходячій траєкторії цю ракету, як балістичну ракету, може збити Патріот і може збити СМТ. І та, і та ракета проти ракети, вона її достає. Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Роман Світан, військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, військовий льотчик-інструктор. Ну і говорили про збиття Ту-22М3.